Добрый день, ребята. Вот сегодня 27 апреля 2021 года. Вот к вечеру поднял, ветерок такой, ну сильноват, ну ничего, нафиг, пусть разминается. Вот молодой, вот он садится, поднялся, вот еще там поднялись молодые, значит, вот желтый, как говорится, слабоват. Вот красненький он как-то не отлетел. Ну ничего, сядут, должны перелететь. Это что тогда? Вот он, красненький, то желтый, вон, упал, за крышу зашел. Ну, может, не сядет, но вот он, красненький садится. Вот, ребят, все прибавляется побольше. Значит, вот. Ну, не хотел гонять, говорю, да ладно, говорю, к вечеру, говорю, надо все равно их. Погода не поймешь, какая стоит. Значит, ну, самое главное, ветер есть. Похолодало, в ночь до нуля. О. Вот это, ну, это моих голубей, ветер, значит, но он их, как говорится, можно сказать, и поднимает, и нет, ну, все равно. Хоть так полетают, и то порадоваться, значит, надо. Вот, пусть крылышки поломают. Это старые два летают. Вот два старых. Ну а те, вон 4, 5 сползли у меня. 5 сползли. Попробуем еще приблизить их. Туча как человек, там голова как человеческая. Вот. И это вот немножко туда. Вот, что это заигралось. Ну а там все дальше оттягивает. Ну, будем ждать. Ну там попали такие, они уже, как говорится, голуби должны с головой оттуда прийти, сесть должны уйти оттуда, отдохнуть, по идее, и должны прилететь. Ну а там видно будет. Вот, а если сейчас возьми с таким крылом, каким посложнее, и все, и они больше не придут нифига. Вот.
Вот, а эти вот не. Вот не. Вот они. Это два старых у меня, а это вот не. Так, а эти. О, он поднимается вверх, вверх все равно идут потихоньку, идут. Ну и вот тут давайте поснимаем, вот они летают. И те упираются, отошли и назад идут. Ну там голуби уже, они такие, там молодые есть, но они, как говорится, уже хрипуны вовсю хрипят. Значит, так они, некоторые, они поднимались, значит, так что мне бояться нечего. Какие не поднимались, значит, вот желтый там у меня упал, ну я думаю, она отсюда придет. Значит, сейчас голубья сядут, и она прилетит. Вот. Один отстал один, но, как говорится, пошел к ним. Ведь за ним никто не пошел, и он за ним пошел. Вот. Вот, не это летают. Все, они сейчас те прилетят и больше не прилетят нифига. Вон они. В этом вот промежутке. Тут галочка, это как в двух облаках, и синее небо. Вот они в этом промежутке. Я хотел пораньше там поднять, вышел, говорю, холодно, говорю, не буду. А к вечеру вышел, нет, говорю, пусть полетают. Нечем, говорю, сидеть. Вот. Нечего, говорю, сидеть. Пусть разламывается. Вот. Но я молодежь тут много не выпустил. Ну, что смысл, какой ветер сильный, я говорю, утащит, значит. Пусть они пока привыкают, значит. На крыло набивает, вот, вверх, вниз пускай летают. Ну что, 11 штучек, неплохо. О, неплохо. Порадоваться хотя бы, день не зря сегодня прошел, как говорится, хлеб не зря едят. Вот так. Не зря, хлеб не зря едят. Молодцы. Что еще можно сказать? На синем небе их плохо видать, очки отсвечивают, значит. Вот, ну ничего. Вот в среднюю вошли в среднюю. 11 штук. А один опускаться решил. От них 10 штук вошли в среднюю. Вот. Так что вот так. Ну все. Всем пока. До свидания.